Правило свободного волеизъявления подчиняется требованиям природного закона. Я должен быть в послушании у природного закона. И кто же тот, кто провозглашает природный закон? Это Папа. Он непогрешимый. На встречу эффективной всемирной власти. Это Папа говорит в прогрессию. Это Папа Павел VI, заключительный архитектор второго цикла Второго Ватикана. Цитата. «Такое интернациональное сотрудничество между нациями всего мира определенно требует наличия организаций, которые будут продвигать, координировать и направлять его, пока новый правовой порядок не будет твердо установлен и полностью ратифицирован». То есть все нации будут подчиняться одному и тому же закону. Продолжение. Как мы сказали на Генеральной Ассамблее Объединенных Наций, в Нью-Йорке, ваше предназначение объединить не просто какие-то народы, а объединить все народы как братьев. Есть ли кто-то, кто не видит нужности и важности этой постепенно устанавливаемой всемирной власти, способной производить эффективные акции в политическом и юридическом плане? Мы правители, у нас есть власть, чтобы править, и все нации будут нам подчиняться. Это не конспирологические теории, это папская энциклика. Всякий, кому нужна собственность, должен получить ее. Так говорит Джон Робинс в книге «Экклезиастическая мания величия. Экономическое и политическое мышление Рима католической церкви». Нужда — это окончательное и единственное моральное право на собственность. Канон 1254. Католическая церковь имеет врожденное право приобретать, удерживать, управлять и отчуждать мирское имущество с целью правильного использования, невзирая на гражданские власти. Церковь имеет врожденное право требовать от верных христиан все, что необходимо для правильного его использования. То есть они могут взять все, что им нравится. И знаете, я говорил об этом много раз, но я сейчас хочу вложить это в контекст того, к чему мы движемся. Универсальное предназначение имущества. Что это значит? Это звучит настолько интересно. Ну, в популярном прогрессе Павел VI говорит, Бог предназначил землю и все, что на ней, для использования каждым человеческим существом и народом. Поэтому, так как все люди признают справедливость и объединены в благотворительности, создаваемые товары должны быть в изобилии для них на разумной основе. Это серьезная и неотложная социальная обязанность перенаправлять их к их первичному назначению. По сути, если вы работаете на земле с землей, то все, что произрастает на ней, это ваше. Если вы работаете на ферме, то ферма фактически принадлежит работнику, потому что в соответствии с природным законом, тот, кто работает, является тем, кто получает прибыток с этого. А не собственник, нет такого. Рерум наварум Статья 31. Цитата. «Нельзя, однако, сомневаться в том, что для достижения цели, которую мы преследуем, не только церковь, но и все человеческие организации должны быть в согласии». То есть каждый, продолжение, все заинтересованные в этом должны иметь одни мысли и действовать совместно в соответствии со своими возможностями. Так это должно быть. Итак, достаточно поэтому знать, какую роль государство должно играть в деле лечения и облегчения. Под государством мы здесь понимаем не какую-то форму правления, характерную до той или иной нации, но государство в верном понимании. Заметьте, пожалуйста. Так сказать, любое правительство, принимающее своими институтами правильную мотивацию. Вау, что это означает? Любое правительство, которое подчиняется доводам Рима. А если нет, то что происходит с таким правительством? Вжик, ты исчезаешь. Ты исчезаешь.